Всем привет, народ. И так как зараз карантин, я вам расскажу, чем вы можете заняться дома на карантине. Багато людей не может выдержать всю изоляцию. <вух> я хочу на улицу. <вух> на улицу я хочу. Бать, только же неделя прошла. <вух> я знаю, я хочу узнать, как пахнет дерево. Как оно пахнет, дерево. Как дерево пахнет. Но я не из таких, как вы поняли. И именно через это я вам расскажу, чем вы можете заняться на карантине. Первое, чем вы можете заняться на карантине, это порисовать. Потому что рисование развивает вас духовно, вот это вот духовные ценности ваши развивают. Ну, короче, всю херню вы поняли, да? И я вам покажу пример, как вы можете это порабить. Знаешь, я хочу нарисовать что-то такие, что-то такие... Высокодуховное что-то, чтоб ты дивился на него, а вот тебе манило и завораживало. Да, вот так. О, идеально, идеально. Все, последний штрих. Вот, все, дивись. Манить, завораживает, да? А я, кстати, еще один рисунок нарисовал для тебя. Сейчас, а все, дивись. А? Ну, это, короче, мой первый вариант. Вот. Еще сюда есть другий. От всей души делал. Видишь, буковки разноцветные. Вот. Про тебя написано. Вот я сомневаюсь, что лучше. Вот это или это все-таки? Как мы задолбавцы карантин? Ставь лайк, если тебе тоже задолбавцы карантин. И вы хотите понюхать, как пахнет дерево. Сука, хочу дерево понюхать. Дерево. Также вы можете собой развивать, подивившись что-то новое и познавательное. Ого. Я и не знал. Прям сзаду же взял. Жиза. же можна і треба себе чуть-чуть побалувати. И мы можем приготувати щось народ, Сьогодні мы з вами будемо готувати голубці. І коли ми приготовимо голубці, ми будемо молодці. <свяк> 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 нам треба для этого для голубців. Перше. Капуста. Так. Капуста є, можна і поесть. Друге, фарш. Фарш вроде где-то был. Я починю. Потом починю. Фарш отсюда. Есть фарш, будет марш. Дальше. Рыс. Итак, что у нас тут? Это а? гречка. Покушал гречку, порвал себе уздечку. Это что? Макароны. Макароны спасут тебя от короны. Это что? Рыс на жопе рысь. Ну, треба поработать, хорошо, поработаю еще над этим. Дальше. Цибуля. Цибуля. Пердуля. Ха. Так, дальше. Морковка. Морковка у нас тут. Скушал морковку, почесал головку. Соль. Вот сюда соль, яйца, минимум соль. Перец. Скушал перец, Вкусный перец. Так, что там еще? Олия. А сюда олия? Олия. Олия. Сложно. Сами придумайте, напишите в комментариях. Время приготовления голубцов составляет 2 часа. Сколько? Смокота а пахнет як. Как... И, конечно же, не забывайте про общение. Вот вы можете, например, связаться со своим другом по видеосвязи и спросить, как у него дела. Что, как дела в тебе, что Да, все, дома сижу. А ты что? Да, тоже дома сижу, да. Або ви можете зайнятися якимись там прикольними ділами, якими ви займаєтесь всіх да. Ну Сергійович, давай, за твоє здоров'я. Давай, за твоє! О, це я розумію. Чув? А ти ж мені дов должен був. Коли вернеш? Що ти кажеш? Не чую. Що ви робите? Так же ви можете совмісти приємне з полезним. Поіграти там в комп'ютерні ігри, да? І пообщатися там з кимось. Це ж ти, спиногрес мелкий. Я приїду до тебе, усиновлю тебе, а потім в дитдом здав. Поняв ти, е? На карантине у нас с вами дуже багато времени, и мы с вами можем вивучит якийсь іноземний язык. і це вам в жизни дуже і дуже поможе. Hey you, a little motherfucker, I will come to you, adopt you, and then I will send you to the orphanage. You understand? А слішеш маленьке рибки, ще до тебе апобцясе, а потім висле до сирочинця. Зрозуміли? А? Курва мать ты! Вот это ты слепетит марсуре, где вервус, где вус, а допте где левос. А? Что капусте? Также не забывайте развивать себя физически. О, я хочу, как и я. Потому что, я кажу, в здоровом теле здоровый дух. Итак, народ, сейчас я вам проведу физ минутку. Или... Неважно, короче, девицы, повторяйте за мной. Сначала треба размять шею. Вот так делаем. Все, ай, сука, шея. И... о, не болит. Хорошо. Делаем вот так вот, да. И в другую сторону. Потом вот так, локотки наши разомным. Потом суставчики вот туда разомным. Наклоны робим, вот так, рад. два. Ай. Два, назад теперь. Ай. Два, ой-яй-яй-яй-яй-яй. Хорошо, як. Первым делом, отжимание, давайте, от пола. И... Раз, два, три, четыре. Ускладняем чуть-чуть, да? Чуть-чуть ускладняем, берем одну руку и Давай. Раз, два, три. И так само на другой руке. Ой, устал. Посплю и из-за того, что у нас дуже много времени, мы можем что-то отремонтировать. Например, то, до чего не затягивались у нас руки с вами. Все, сынок, принимай работу. Все время конечно, что я ручки все вонючие прикрутить не могу. Вот прикрути все, вы что, я проверяй давай. Сейчас проверю. О, бачишь? А я так? Зато оно эстетически красиво. Красиво? Ну да, наверное. Пойду что-то еще починю. Вот и все. Ну я и так до хера рассказал, что вам поделать можно, потому что, ну, до хера рассказал, ну, Найдите это что, что поделать. А знаете, что мисс начал делать? Короче, он начал игры снимать, короче, играется в игры и выкладывается на ютуба. Вот сюда его канал. О, народ, Короче, можете ты мне, пожалуйста. Короче, порайди сюда, подпишитесь. И давайте сделаем так, чтобы он офигел. Представляете, он, короче, заходит на канал, а там подписчиков богато. А От завинахерь. А Давай, короче, не подведи меня, братик. Так, вроде бы не чуя. Ну вот, в принципе, и все, да. Вот а, сюда еще видео можешь подивиться. И сюда я подписывайся, естественно, на канал. Давай пранканем его. Давай вместе. Мы сила.